взять, затянуться. Я, сука, жопой чую, что я тут не один. А жопа меня не подводила еще ни разу. Ребятушки, мы с вами начинаем выживание в лесу. Сейчас я вам немного покажу местность. Так, вот этот силуэт с крыши — это рабочий корпус амбулатории, в котором сейчас сидит врач. А вот там, если вы, конечно, видите немного синеватый силуэт, это уже начинается больничный корпус. Иду я сквозь следы зайца, сквозь сугробы, бурьян. Мне все нравится. Вот, собственно, мы и добрались до этого чудеснейшего места, этого прекрасного места. И, повторюсь, вот это рабочий корпус амбулатории, под окна которого мне не особо-то и хочется попадать. Вот к этой вышке лучше тоже не приближаться, потому что она рабочая. А вот что случится. Перебздеть лучше, чем недобздеть. Сарай. В сарае ничего особо интересного не обнаружено, но давайте с вами полноценно зайдем, посмотрим. А вот что мы там и увидим. Опа. Ну да. Тут у нас всякая старая деревянная мебель. Огромная куча листьев, бутылки, кирпичи и прочие прелести жизни. Так, бутылочка. Манго-фрукт. Борисовский завод безалкогольных напитков. Датирован. Нигде не датирован. Бутылка довольно-таки старенькая. Вот это вот. Мне интересно, что это. Не то пианино, не то комод, не то сервант, не то шкаф. Скорее всего, какой-нибудь такой шкаф стеклянный, который устанавливали во всяких, знаете, кабинетах врача, где всякие лекарства хранятся и так далее. Ой. Так. Сарай был благополучно покинут, и, честно, не в курсе, что это за домик. Но через это окно я лезть, понятное дело, не рискну. Тут у нас чьи-то ботинки и какая-то банка. Включить вспышку. Посмотрите. Даже ничего интересного и нет. Вот я, собственно, палевным немного, конечно, путем, но сюда таки пробрался. Шуму наведен тут знатно. Зато, печка. Самая настоящая печка. И белый кафель. Интересно, что тут было. Могу предположить, что тут какой-нибудь домик дежурной медсестры был. Немного пояснений от монтирующего меня. То, что вы видите на записи, то была кухня, расположена немножко отдельно от больничного корпуса, в чем я позднее и убежусь. Видно, что кабинет был предназначен для чего-то медицинского. Птичка. Никого нету. И слава богу. Было бы, конечно, крайне забавно, если бы кто-то сейчас такой, типа, ку-ку. Все. Так, тут у нас, конечно, я на видео, наверное, это закрою, потому что, ну, тут немножко любимый знак австрийского художника 14.10.2012. Ад СК. 14 октября 2012 года кто-то тут ходил и отметился. Понятное дело, как прибывшие. Ввиду обилия всяких банок, я смею предположить, что это было что-то типа кухни, возможно. Сюда. А тут у нас то самое помещение, в котором
башмак лежит. Да. Великая колькость всяких бутылок, тарелок и, видите, бутылей под технической жидкости. Типа масла или что-то в этом роде. Сметана. Что за сметана? Сметана Светлана. Понятно. Дата нигде не указана. Мы покинули вот это здание, не то кухни, не то чего. И мы с вами направляемся в святая святых. То, собственно, ради чего я сюда и пришел. Это больничный корпус, где уже размещали пациентов, где они лежали, выздоравливали. А может, и не выздоравливали. Впрочем-то, хрен его знает. Правда? Правда. Вот вам небольшая справка, которую я узнал из уст местной жительницы. Больница вместе с амбулаторией и прилегающими постройками были открыты в 1961-1962 году. Лежали там люди в основном с легкими недугами, наподобие всякого гастрита, беременности или травматологии. Вот вам примерный план всего корпуса. Кстати, до постройки этой больницы на другом конце деревни действовала еще одна. Представляла она собой большой двухэтажный деревянный дом. И по словам моей родной и двоюродной бабушки, лечили там даже лучше, чем в новой. Закрылась больница в мае или апреле 2004 года в связи с тем, что она требовала капитальный ремонт, однако, как вы уже поняли, руководству не было никакого дела, и с тех пор она стоит и пугает своим видом, выглядывая из растительности, на пациентов амбулатории. Территория больницы используется под водонапорную вышку, которую вы уже видели, и трансформатор, питающий соседнюю улицу. Входим. О, интересный тамбур тут на самом деле. Такой прикольный. И, судя по тому, что я чувствую под ногами, не шибко-то тут и безопасно находиться. Пол деревянный, который может проломиться в любой момент. А еще, учитывая мой крупный вес, сделать он это может в любой момент. Итак, вообще на самом деле здание даже похоже на вокзал чем-то. Сейчас я выйду вот в эту дверь, а там паровоз будет стоять какой-нибудь. Так, туда пройти проблематично. Вот туда, собственно, тоже. Уже чуть больше, поэтому давайте вот так вот пройдем с вами. Главное, ни на что не напороться и никуда не упасть, как сейчас. Углубление было. Опа. Опа. Доски. Огромное количество всяких досок. Опа. Здание меня еле держит. Опа. Хрен тут, конечно, разберешь, что палата, что нет. Но на самом деле я бы тут полежал. С огромным удовольствием. А вот у нас, собственно, и более-менее сохранившаяся комната, в которую... Опа! Опа! Почти без проблем-то я и попал. Как вы видите, понятное дело, видите, потолки тут немного сказали «до свидания». И решили немножко прилечь отдохнуть. Консервы. Судя по всему... Так, тут у нас наклейка. Значит, консервы не такие уж и давние. Что это? Рыба. А вот на этой даже сохранилась наклейка. Точнее, этикетка. Что это? Килька. Ну, конечно. Видимо, людей тут лечили не уколами, не прививками, не бинтами, а рыбой. Потому что что? Потому что фосфор — это хорошо. Фосфор ты будешь светиться. Даже я не занадто хочу рисковать, но вот судя по плитке, можно судить о том, что это туалет.
Спасибо, Кэп. Я бы не сказал, что это место какое-то криповое, но ожидал я, конечно, сохран немножечко получше. Тем более, что здание довольно-таки необычной формы. Ой, блядь. Ну вот о чем я и говорил. Так можно провалиться, а потом все, а потом тебя оттуда не так уж и просто будет доставать. Поэтому ходить по заброшкам нельзя, дорогие мои. Особенно если ты толстый, как я. И все же я немного рискнул пройти вот в это место, которое обильно очень заросло деревьями. Мне кажется, что дальше вот этого я не пройду. Да и не очень-то и хотелось. О, это не кровь, это кирпичная стружка. Или пыль, как там ее. Все, ладно, покидаем это место. Вернее, это здание, потому что есть на территории вроде еще что-то прикольное. Поэтому надо пойти посмотреть. Вот этот корпус я, честно, до сих пор не понял, что это. Но очень похоже не то на морг, не то на какой-то сарай. А вот, собственно, и тот самый подвал. Краткая справка о подвале. Его использовали для временного хранения человеческих тел, чтобы потом передать в основной морг, расположенный при ЦРБ в районном центре. В здании, находящемся за моей спиной, просто констатировали и описывали тела, а вот вскрытие и прочее уже проводили в морге при ЦРБ. Пролезть туда, как видите, возможности нет. Но, возможно, когда-нибудь летом, либо уже в компании с кем-то, я туда все-таки пойду. Опа. А вот тут уже сохран. Я вам скажу, намного лучше. Опа. Во. Сейчас немного руки трясутся. Но... Правда, интересно, что тут могло быть. Что вот... Что это типа душевой. Или что это? Туалет. Возможно. Ну вот, на самом деле, вот эта стоечка, вот эти краны торчащие из стены, немного наталкивают на мысль, что тут было что-то наподобие морга. Вполне возможно. Мусорное ведро, да, в которое всякие кости скидывают, конечно. Тут из интересного... Из интересного тут, конечно, ничего не осталось. Потому что, ну, ясное дело, такой лакомый кусочек в деревне, и опять это сметана. Ей-богу. Тут людей реально не лечили, а откармливали сметаной и рыбой. И, походу, сметаной их же и бальзамировали. Тут у нас... Что? Ну, конечно, все повалено. Все завалено снегом. И ничего такого разглядеть не можно. О, плафон. Плафоний Иванович. Хоть ты сохранился. Жалко, на тебе никаких надписей, поясняющих, что это за место, не осталось. О, да.
Подвалстер. В Подвалстере. Давайте все-таки аккуратненько попробуем пройти. Вот так вот максимум. Приблизить и включить вспышку. Естественно, на которой ничего такого видно и не будет. Блин, вот бы мне камеру ночного видения. Прям хотелось бы, чтобы засунуть и найти там какую-нибудь ебаку. Страшную, страшную. Чтоб потом ночью инурез схватить. Со стороны здания выглядит намного криповее, чем оно есть внутри. Ну и, собственно, у нас с вами осталось последнее здание, в которое я даже не особо вижу толка заходить. Вот оно перед вами. Походу последнее. Либо в этом здании было настолько крипово, что кто-то открыл тут кирпичный завод, либо это просто было что-то типа склада с решеткой на окнах. Такое чувство, будто тут были прям самые опасные, самые зараженные, прокаженные, как еще назвать. О, кушеточка. Под кушеточкой у нас по классике пачки из-под сигарет. Давайте за этим посмотрим. Так. Ку-ку. О. Кстати, довольно-таки новая. Значит, здесь все-таки что-то ходит. Утвержден приказом Министерства здравоохранения Республики Беларусь от 5 декабря 2006 года. Совершенствование организации профилактики прививок. О, ну если кому интересно, можете почитать. Вот. Но, кстати, QR-кодов тут не обнаружено. Это значит, что довольно-таки давно оно тут появилось. Никого нет, слава богу. Ох. Просто посмотрите, клавиатура. Старая, кстати, клавиатура. Может, кто-то оставил внутри? Чего? Да нет, конечно. Угу. Я сразу хочу попросить прощения за то, что немного моргает изображение, но хреновенько снимает. Мой телефон немножко хреновенько снимает в темноте. Поэтому, если вы хотите... Я слышал какой-то звук. Ладно. Таня, Кристина. Тина, Кристина. И Маша. Ой, Даша. Когда-то тут, видимо, были... О, как мило. Прикольные рисуночки. Мне нравятся такие вот видеть на самом-то деле. А еще меня тут смущает количество пачек с-под сигарет. Старых пачек с-под сигарет. Курение, причина Курение, причина инфарктов и инсультов. Пачки старые, как я это понял, то что на них еще нету всяких устрашающих картиночек. Акциза. Акциза у нас. Хрен мы что по акцизе поймем с вами, товарищи.
Фест. 7. Монте-Карло. Вау. Обалдеть. Осежек именно никто не оставил. Чтобы я бы мог сейчас взять, затянуться. Блять. Быстренько туда смотримся. Уйдем отсюда, потому что мне это не очень-то и нравится. Сишки. Еще сишки. Че это? Виктория. Кто-то тут обильно курил, обильно расслаблялся. Обильно ему было хорошо. Опа. Игральные карты. Замечательно. Кто-то тут очень хорошо и прекрасно проводил время. Ага. Веничек, плафон. Снова сигареты. Замечательно. Так, а теперь давайте все-таки выбираться отсюда. Потому что тутошняя акустика меня все-таки напрягает. Меня улыбнуло немножко количество пачек под сигарет. Вот в этом домике, конечно. Но тем не менее интересно, тут люди жили. Потихоньку уже двигаемся к выходу. Я, сука, жопой чую, что я тут не один. Вот жопой, блядь, чую. А жопа меня не подводила еще ни разу. Не, ну вас в пизду. Ну вас в пизду всех. Нахуй. Смотрите, чем еще заброшки опасны. Вот такими вот ямками, в которыми, не дай бог, конечно, но свалиться как нифиг делать. Я выхожу на свои следы, слава богу, еще не заметенные, и шурую назад. Потому что это... Там явно кто-то жил, возможно, и живет. А я не хочу его лишний раз тревожить. Поэтому ну-ка их всех... Я не знаю, слышите вы или нет, но там как будто кто-то бьет. Поэтому... Правда. Все. Все. Не, в пизду. Все, ребятки, оценивайте данное видео, пишите лайки, ставьте комментарии, берегите себя и не лазайте по подобным местам, потому что для этих случаев у вас есть я. Вы-то у родителей единственные, а запасной я-то всегда найдусь. До новых встреч. Я домой пошел. Нет уж, спасибо. Видимо, я покусился на чьи-то запасы сигарет, рыбы и сметаны. А рыба и сметана — это святое. Правильно? Правильно. Поэтому пора бы мне домой. Все.